Невиправдана жорстокість та небажання погасити конфлікт виливаються в підліткових колективах у бійки, найчастіше до першої крові. Особливо моторошна стає, коли дивишся на кількість такого відеоконтенту у соцмережах та відеоблогах, розуміючи при цьому, що хтось це знімає, замість втрутитися чи покликати дорослих. Підлітки не лише стають глядачами бійки, що виникла. Дехто з них підбурює забіяк, веселиться і навіть сприймає таку неприйнятну для цивілізованого суспільства поведінку, як шоу, таке собі видовище. Ми вирішили поцікавитися в перехожих. Чи впливає, на їх думку, подібний відеоконтент на дітей? Ой, та насильство, я проти такого, я проти, Я взагалі не знаю, чому Ютуб це викладає, я взагалі не розумію. Я, ну, я считаю, такие вещи надо запретить и просто поставить какую-то бронь, чтобы такого никогда в жизни не было. Потому что э, ну, смотрят и вот такие маленькие как раз-таки. Случайно даже ты нажав, оно раз и в рекламе проскочило, а ребенок уже увидел и запомнил, что так или можно, или так как-то принято. И некоторые же дети потом молчат о том, что происходит. На насильстве в семье, во ну, всем вообще. Поэтому я, считаю, я очень против, я очень против, я считаю, что такие вещи надо запретить. Я думаю, что контент Ютуба вплывает точно так же, как телевизор, потому что мы можем смотреть что угодно, дети так же. Поэтому вплывает на психику так же, как и любые медиа, телебачения. Ну, я считаю, что не все позволено, то есть психика у человека сразу не взрослеет, то есть есть какие-то этапы становления. Ну, необходимо, чтобы были определенные ограничения, я считаю, что все возможно, но не зря, говорят, там плюс 18 лет, где-то в Америке с 21 года, да, где-то раньше, где-то медленнее. То есть обязательно должен быть фильтр. Фильтр родительский, да, в первую очередь родительский. Ну и также, не знаю, там, воспитатели, учителя, преподаватели. Также ну, я считаю, что им нужно на, ну, за, за этим по мере возможности, по мере их компетенции, им необходимо за этим ну, следить, говорить уже там, детям. Что дети понятно, они как, как дай ребенку сладкую конфету, он ее съест. Но необходима эта конфета или нет. Мультик включи, ребенку будет смотреть. Но нужен мультик смотреть ребенку или нет, это уже как бы каждый решает для себя сам. И несет. відповідальність за последствия. Є просто різні політики Ютуба, які кажуть, що саме можна викладати, що ні. Якщо ж вони не спрацьовують і є доступ до цього, ну це так працює система, тому тут не тільки діти, а будь-хто може на таке натрапити. Жорстокий контент впливає негативно однозначно. Я вважаю, що батьки повинні контролювати цей процес. Є програми, які блокують доступ дітей к цьому контенту. Ну, вообще он не только на детей влияет негативно, он влияет на взрослых негативно. К сожалению, в нашей, не только в нашей стране, но сейчас особенно наблюдается большое количество людей не, не очень уравновешенных. Жестокий контент только раззадоривает их на не очень положительные поступки. Будь-яка бійка та конфлікт завжди має власну передісторію. та зазвичай все починається з такого поняття як булінг, тобто агресивне переслідування одного з членів колективу, особливо колективу школярів і студентів, іноді колег з боку інших членів колективу. Травлять на інших. Он приходит в детский сад абсолютно с другими плечиками, с другими взглядом, да, он с другим поведением. Дети начинают его там травить. Соответственно, эта эстафета передается в школу. Из школы передается в университет, с университета передается в коллектив. По жизни идет вот за ним такой вот шлейф агрессии. Люди как будто бы не любят его, как будто бы. Как потребно бороться из с явлением боулинга, мы также поцикавимся у людей. Следить, следить за детьми наблюдать, не смотреть только, как ребенок дома себя ведет. А, например, ну, мы Машу сопровождать, планируем сопровождать в школе какое-то время, посмотреть, как дети друг к другу относятся. Ну, то есть не говорит о том, что надо постоянно, конечно, контролировать, потому что это тоже может по-своему напрягать и влиять на психику. Но какое-то время наблюдать, может, даже со стороны, как относится к вашему ребенку, Потому что, ну, насиль... к сожалению, мы не можем этого избежать. Вот почему-то раз через раз, а дети ж такие, что они, ну, иногда стесняются, особенно в старшем возрасте, могут мальчики не сказать о том, что -то там какой-то мальчик постарше их тронул, кто-то чем-то погрозился, ну, вот. Но на надо, надо следить, надо следить и как-то хотя бы тихонечко присматривать. Есть превентивные меры, есть репрессивные. Лучше всего понятно заниматься превентивными мерами. Нужно заниматься причиной, а последствия это уже последствия. Там поставили камеру, давайте там ребенка выгоним со школы, прием его там какой-то там. То есть нужно разбираться в проблеме. То есть надо, чтобы работали психологи, не знаю там психиатры ну, в зависимости от сложности ситуации, да, и уже принимали решение. Понятно, что э, ну оптимально, да, оптимально. Необходимо, если там каждый отдает своего ребенка в школу, там или в садик, он хочет, чтобы его ребенка не бежали, то опять-таки необходимо какой-то фильтр, да. То есть смотреть, там, если дети спокойные, они приходят в это учебное заведение. Если есть какие-то, не ну, там, отклонения, нарушения, скажем так, особенность, особенность развития человека, то необходимо, что там как-то был больше э, нагляд, да, чтобы за ними больше смотрели, да, и уже, грубо говоря, это уже не для всех. То есть есть особые дети, где не знаю, там больше количество воспитателей, там то меньше людей в классе, да, но я считаю, что нужно в первую очередь заниматься причиной, да, причиной этих детей разводить. Понятно, что кто-то говорит, что пусть они будут все вместе, но это отличное, скажем так, мнение тех родителей, у которого детки, скажем так, ну, меня говорят, да, Они хотят, чтобы их дети были в социуме и бежали как бы остальных всех детей. Я с этим не согласен. Ответственность ложится на плечи родителей прежде всего. Для этого необходимо вести диалог с преподавателями, с воспитателями детских учреждений для того, чтобы создавать микроклимат в школах, в детских садах благоприятный для детей. Но если все-таки такое существует и ребенок не может самостоятельно выйти из этой ситуации, то я бы порекомендовал обратиться к психологу. Тут как бы есть причина. Так что будет бить, кому-то совмает голову, руку, его штрафуют. Тому родителю, там, если вы там мама, вам будет э, все равно, будет штраф или не будет штраф у ребенка. Если вашего ребенка, не дай бог, что-то случится, вы будете думать про своего ребенка. И то, что оштрафуют э, родителя... нарушителя, вам от этого легче не станет. поэтому здесь дело не в штрафе, здесь дело не допустить это, а не уже штрафовать. Психологи також дають власні поради людям, які, починаючи з дитинства на протязі всього життя, постійно стикаються з проявами булінгу по відношенню до себе. Зрозумівши масштаби проблеми підліткової жорстокості насильства та боулінгу в дитячих колективах в нашій країні, низка народних обранців ініціювали появу законопроекту про протидію булінгу. Документ пропонує внести зміни до Кодексу України про адмінпорушення, згідно з якими за булінг або за приховання педагогами фактів цькування передбачений штраф за знущання по відношенню до його батьки. Народні обранці подбали також і про те, щоб у директорів не виникало бажання приховати неприємності від правоохоронців. За спробу приховати випадки булінгу, керівника, власника чи педагогічний колектив навчального закладу можуть оштрафувати на суму до 1700 гривень. На думку авторів документу, прийняття закону має вирішити цю проблему.